Друзья, привет! Пишу это видео, потому что очень многие пишут, спрашивают, передают слова поддержки. Поэтому все-таки решила записать, хотя, если честно, времени нет. Я благодарю всех за поддержку. Я благодарю тех, кто пишет о том, что молится за нас. Это очень важно сейчас для нас. 7-й день войны. В этом видео я не хочу обращаться к россиянам, потому что каждый из вас уже сделал свой выбор. Происходит вселенская катастрофа, вселенская война. И уже каждый перешел на свою сторону. Середины нет. Равнодушных нет. Поэтому к вам вопросов тоже нет. Я уже не обращаюсь к российским военным, потому что военный человек – это человек, у которого есть кодекс чести. Начата война против моей мирной страны по сфабрикованным обвинениям. Война безнравственная, война без правил. На мирные города сыпятся баллистические ракеты, разрываются вакуумные бомбы. К вам у меня тоже нет никаких объявлений. Вам гореть в аду. Те, у кого еще остался кодекс чести, они сдались. Или, по крайней мере, отказываются выполнять приказы сатаны. К остальным Бог вам судья, и орошайте своей кровью украинскую землю. Это видео я хочу посвятить воинам Украины. Вы лучшие, вы защитники, козацкий род, козацька кров, вы настоящие бойцы, вы самые лучшие в мире, вы настоящие мужчины. Очереди нескончаемые, потому что все хотят защищать Украину. Я хочу поблагодарить украинских женщин, потому что сила украинской женщины, самой лучшей хозяйки, самой щедрой, самой открытой и доброй женщины, которая вообще может существовать, невероятно. Вы сейчас делаете свою работу. Кто-то из вас защищает нашу землю, кто-то помогает беженцам. Знаете, вот в качестве примера хочу сказать, что совсем недавно была свидетелем совершенно удивительного случая. Все формировали, волонтеры, формировали какие-то посылки беженцам, детям, солдатам. Приносят люди нескончаемым потоком. Кто что может. Слепые даже люди приходят, инвалиды приходят, приносят свои таблетки. Все что угодно. Даже делятся своим одеялом и какими-то памперсами, детскими вещами своих детей. И вышел руководитель штаба и объявил о том, что воздушная тревога, бежать некуда, поблизости нет бомбоубежищ, поэтому все ложимся на пол, накрываем голову. Мирному населению это, наверное, сложно понять. Вы знаете, сколько длилось оцепенение? Наверное, полсекунды максимум. Стояла гробовая тишина. Женщины, матери, сестры, жены на секунду остановили свою работу. И никто не побежал, никто не испугался. Тут же начали заниматься своим делом. Тут же начали что-то паковать, о чем-то говорить, что-то куда-то сортировать. И тогда, когда вы видите это, страх проходит, страха нет. И нет страха у нашего украинского народа. Народ собран, народ дружный, народ плечом к плечу. Это невероятное чувство, оно в воздухе. И я счастлива и горда за свой народ. Я хочу поблагодарить президента нашего, Владимира Александровича Зеленского. Его называют по-разному. Военные его называют «железный Джокер», его называют аватаром, его называют Володимиром Великим. И каждый понимает, о ком идет речь. Мы благодарны вам бесконечно, все женщины, дети,
все, кто может высказать свою гражданскую позицию. Вы оплот, вы гордость нашей нации, вы объединили народ, вы настоящий герой. Мы с вами. И за это не страшно все отдать. Мы благодарим всех, кто поддерживает нас. Я, наверное, повторяюсь. Простите, может быть, за эмоциональное видео. Благодарю всем, кто молится за нас. Мы вас любим и не знаем, что произойдет завтра. Правда, никто не знает, что случится завтра, потому что все ночи мы в бомбоубежищах, у нас постоянные военные тревоги. Но это не важно. А знаете, что важно? Важно, что ты что-то сделал, что-то очень важное. Это делает тебя невероятно счастливым. И ты понимаешь, что все не зря. Я знаю, что Украина победит, мир восторжествует, и все будет хорошо. Правда одна, за ее не страшно. Отдать самое дорогое. Слава Украине! Героям слава!